записала на опять на те самые курсы. Опять урок английского. <laughs> Но вместо разговорного класса теперь будет класс по произношению. Это мне захотелось. Но, вот разговорный класс мне не на душе, если честно, понравился. Ну, как-то мне мало толку. Та да, не мало толку, вообще никакого толку не было. Приходили люди такого самого уровня, как я, разговор... Ну, если бы такого самого ниже уровня, Там було пару дівчат, можна було поговорити. Останні ну, я за мене не могла балакати, бо вони мовчать, особливо та пара ота пара з Бразилії, яка эта женщина взагалі не В Взагалі не дуже понравилось і решили спробувати. Там ще один клас є, місце розговорного клас по признашенню. Це сьогодні їду перший урок. У мене, правда, учебника немає, Ні в кого його немає. Шість уроків. по-моему, 200 долларов. Тот самый график, за что не пятница, мы едем на вот этот класс по произношению, новый учитель будет. Ладно. А второй урок просто английский, учитель тот же самый будет. Мне вот эта учительница, которая по английскому, мне тоже нравилась. Та, которая по произношению. Та, которая в разговорном классе, мне... не, ну нормальная тетка, ну как-то, а еще хочу заметить, хочу сказать, что вот эту баптистскую школу, которую я, я хожу, господи, там нема, нас там в Библии не чат, никто нас не трогает, успокойтесь, там просто учитель. Наняли учителя по английскому языку. И вот у нас там э, женщина, девочка, ну, до 40 нема, еще 40, и Марша зовут. Вот если бы мне такого учителя вот там вот в Лас-Вегасе, когда я ходила в католическую, там тоже нас Библии навчили, там просто учителя. Это благотворительная организация у церкви, так называется. Католическая там была организация, а тут она баптистская, от баптистов. Ну просто там нанимают учителей обыкновенных. Они могут быть и мусульманами, эти учителя. Нас никто не трогает. Завтра раз объяснять. Вот там пишут, так пишут, такую хиню. Вот. И а если бы мне такого учителя вот там в Лас-Вегасе, мой английский был бы лучше намного. Она так классно преподает, она так хорошо, она так старается. А я вспомню то своего Мигеля, у меня был «Миг... Мигель в Лас-Вегасе. А то ничего не делал, просто сидив, и Ничего не делал. Что-то мы там читали, сами суби были. Такие. Короче, он вообще ничему не учил. А это прям вообще на этот... Рожовые, рожовые примеры. Как-то там чуть не прыгай, вот и доски. Очень хорошая учительница. Еще нас сейчас перевели в такой большой... Ну, надо вам показать. Такой большой... Большое красивое здание. Оно такое сделано, как будто бы оно... Ну, как, ну, как церковь стара. Ну, понятно, это новое здание, но оно так красиво сделано под старину. И такие классы высокие. Як будто бы ты в каком-то не знаю в кафедральному соборі знаходишся, Так интересно там учиться. А, і коротше еще после заняття заиде в магазин. Мне треба купить кроссовки, падают эти джинсы. Зараз ставлю там чуть-чуть такой кусочки перед зеркалом покрутилася. мені надо такі адідаси, ви поняли, да? Джинсы такие широкие, и под них вот, вот эти кроссовки не годятся. Заедем в Дикс поміряю Adidas Samba. Мне еще нравится Adidas Gazelle но их в Диксе немає Надо их шукать в этом. Ой, забыла, короче, тоже такий спортивный магазин с, такими... с такой обувью спортивной, которая такая дорога. Ну, не то, что дорога, сейчас напишу, блядь. Ну такая. эксклюзивные модели там кроссовок обычно. Ой, опять мой университет приехал. Что? Да. Какой кабинет? Ой, ну ладно, I will see. Хорошо. пойду в старый кабинет. Не, не этот. Я опять рано приехала. Он очень закрытый. Ну ладно, пойду подожду в вестибюле. Пусти кроссовки сюда не подходят. Мне надо одеться сюда красиво. Понравилась и учителька, и класс этот больше понравился. Тут наоборот, все такие более продвинутые, а я самая тупенькая. Ну ничего, умениться ну, надо. Все очень хорошо говорят. Все живут уже... Нет, один еще из Китая мальчик. Тоже так и здесь, я. А остальные... Ну так, там небогато, 6 человек всего в классе. А остальные хорошо тоже была пара семейная. Муж с женой. Они из, с... Ой, они тоже из Бразилии. Сан-Паулу. Да, они тоже из Бразилии. Но... но они очень хорошо говорят. прям от женщин. Женщина очень хорошо. Муж, жена его. Муж сидел за мной, а она так немножко дальше. Сейчас они разумные силы. Но ну, дуже хорошо они разговаривают. И даже меня поправляли. И мне этот мужчина этот... Называть. помогав его Помогал дуже хорошо. И класс пролетел, урок пролетел быстро и прям такой насыщенный. Вчителька тоже все нас развлекала, скакала и это, и глиной мы какие-то фигурки, и скакали, короче. Прям подняла нас, говорит, надо прыгать, когда вы произносите слово и в слове ударение какого-то слова так надо подскочить, так, чтобы этот слух, на вы так лучше запомните. Короче, like, uh, will... мне цикл вас больше понравился. Ну, пока мисс. Это вообще книжку надо купить. Книжка 47 долларов. Всего занятие книжку купить. я это прям буду спорить, Стивен очень хорошо водит машину. Стивен, you are good driver. Так, -такую. так -такую, конечно. Я с ним спокойно на все сто процентов. Ну, вот такие дружки мы припрячу. Ну, потому что нарушают, он никогда не нарушает правила. Если он там бывал, выйдет, это, что с нарушил, там, это, выехал, там, где две полоски, то вот, это, боже, он прям аж переживает, что он трошки нарушив. Ну, это только... А нарушил не потому, что он специально, а так у него получилось, там такая ситуация произошла, но вины никогда не нарушает правила. Все, едем сейчас смотреть мне кроссовочки и до дома. И дальше пятница, вечер для релакса. какая-то старая машина и не знаю, как называется.